Явных сжиганий не обнаружено. Мы уж предупреждаем, у нас и группа есть. Люди это особо не хулиганят. Сегодня в рейде по садовому обществу «Гидростроитель-1» инспектора пожарного надзора сопровождала наша съемочная группа. Зампредседателя товарищества сообщил, что дачников предупредили о том, что сжигать мусор на участках нельзя. Определить места разведения запрещенных костров по камерам не удалось. Решено воспользоваться органолептическим методом. И уже через 5 минут запах дыма привел к участку с огоньком. На данном участке выявлен факт сжигания мусора, сухой травы. За это грозит административное нарушение согласно Кодекса административных правонарушений по части 2 статьи 20.4. Штраф от 2 до 4 тысяч рублей. Дачник сообщил, что не слышал о введении запрета. Незнание не освобождает от ответственности, напомнил инспектор. И составил в отношении нарушителя протокол. Рейд продолжается. Возьмите, пожалуйста, памятку о мерах пожарной безопасности. Вы знаете, что с 25 апреля по 15 мая включительно на территории Республики Татарстан объявлен особый противопожарный режим. Запрещено сжигать траву, мусор, приготовление пищи на открытом огне. Бочки что нельзя? И бочки даже нельзя. После проведения профилактической беседы инспектор вручает дачникам памятку о мерах пожарной безопасности. На соседнем участке он замечает приготовленную кучу мусора. Я вижу, вы мусор приготовили, да? Это ваш участок? Нет, мы разбираем его. Ну не сжигайте пока. Нет, сжигать не будем, конечно. 16 мая можно сжигать только в бочке. Нет, мы эту машину сказали, машина придет и будем возить. Рейды по выявлению нарушителей будут продолжаться и в садовых обществах, и в излюбленных местах отдыха горожан, в парках и на набережных. Татьяна Каранаева, Василий Киселев. Специально для программы «Город».